Ассаламу алейкум варахматуллахи ва баракатуху, дорогие братья и сестры, джамаа села Новый Хушет. В этом благодатном месте возле Каабы прошу для вас, для вашей семьи, для всех близких счастья, благополучия в обоих мирах. Пусть Всевышний Аллах наделит вас баракатом, пусть Всевышний Аллах простит все грехи, дай Аллах удовольствие в судный день и самое главное, самый большой нимат лицезреть самого Всевышнего Аллаха в судный день. الحمد لله رب العالمين.